Дорогие друзья, я верю, что в каждом из нас живет настоящий супергерой. Наша сила, наша выносливость, наше упорство — все это нечто невероятное, что может преодолеть любые препятствия. Иногда мы можем сомневаться в своих способностях, но не забывайте, что истинный супергерой способен преодолеть любые трудности и найти в себе силы и мощь для победы. Мы все обладаем уникальными способностями, которые никто другой не может иметь. Мы способны преодолеть любые препятствия и достичь поставленных целей, если только будем верить в себя и свои силы. Давайте не забывать о своей уникальности и уверенности в себе, ведь именно это делает нас настоящими супергероями. Я верю в каждого из вас. Подписывайтесь на мой телеграм-канал, чтобы каждый день получать дозу позитива и мотивации, которая поможет вам добиться успеха во всех сферах жизни.